Эй, всем привет! Настроение с утра хорошее. Выехал с базы, вот двигаюсь по Новой Риге. Время уже 10 часов. Почему так поздно? Потому что забирал машину с сервиса. А сервис начинает работать с 9 часов. Вот 9 часов я ее забрал, потом пока загрузился, протер стекла, зеркала и поехал. Едем сегодня, одна ходка. Еду сначала на Кавказский, где был вчера, и на Малогвардейку, кажется. Да, и на Малогвардейку. И на базу. Если приеду рано, поеду на мойку, машину помою. Если нет, то в следующий раз. Все, погнали. Смотрим, как толкаемся на Риге. Новорижское шоссе. Толкаемся. Сухо. Где-то там солнце светит, а у нас оно за облаками, за тучами. Помыл стекла, зеркала все помыл. С утречка даже то. И эти все зеркала помыл. Теперь осталось всю машину вымыть. Тут запчасти. Да, самая главная новость, мне сделали дверь. Ха-ха-ха! Теперь я как нормальный человек захожу через водительскую дверь. Вот такие дела. Ну все, двигаемся в сторону трешки. Подъезжаем на Кавказский. Сейчас ехал, там ДТП было, не заснял. Мусоровоз, автобус пассажирский протаранил, всю бочину, все стекла разбиты. Нехорошо. Так, берем. Приложите карту постоянного клиента. Опа. Пожалуйста, проезжайте.
заехали на 7-е строение. Всего 2 палета. Так, это 8-е строение. Нам вот туда прямо. На 7-е строение. Сейчас выкидываем здесь 2 палета и едем обратно. Все, выгрузились. Быстро прям подъехал, скинул и поехал. Оплачиваем сейчас въезд или выезд. И поедем мы куда? На Малогвардейку. Так. Как хорошо, когда дверь работает. Опа. Так, берем карточку ихнюю. И погнали. Плохо видно, так. Опа. Скушал. 200 рублей. Время на парковке 13 минут. Так, все, вносим деньги и погнали. Все, оплатили. Выезжаем. Так, ничего не видно у нас тут. Справа есть машина, справа нет машин. И выезжаем на выезд. Выезжаем на выезд. Открываем окошечко. Подъезжаем. Опа. И вставляем карту. Все. С шлагбаума поднялись и мы поехали. Так, рация, не шуми. Так, с Кавказского выехали, едем на Малогвардейскую улицу. Сейчас по дороге надо позвонить, заказать пропуск. И все. Придется ехать по МКАДу. Хоть он стоит, хоть не стоит, хоть пробки, хоть не пробки, все равно ехать по МКАДу, потому что на Малогвардейку проще заехать с МКАДа. И дела. Ну все, погнали. Все, взяли пропуск, заехали на территорию. Это Малогвардейка. Сейчас посмотрим, как там обстановочка. Если все хорошо, выгружаемся и поедем на мойку. Че ты так медленно ползешь? Поворачиваешь. Так, сюда у нас все сюда. Сколько там? 4 палета. Ой, как хорошо, дверь не трясется на кочках, а то да-да-да-да, да-да-да-да-да, вот это все было, это все дверь была. А теперь шумов нет лишних. На полке только сверху что-то. И все.
Все, приехали, пошел пропуск выписывать. Так, выгрузились на Малогвардейке. Стоим, ждем, когда фура выйдет. Скинет 2 палета сейчас быстренько. И выезжает. И мы следом. Пропуска. Наш пропуск. Ихний пропуск. Код. Я изначально хотел наклейку наклеить вот сюда. YouTube канал. Потом думал сделать сюда планку за стекло. Посмотрим, что получится. Или вот так наискосок. Вот так вот, короче. Сверху вниз тоже планку сделать. Прикольно будет. Посмотрим. Ладно, сейчас они выгружаются, и мы поехали. Все, фура выходит. Сейчас выпустим маленьких всех и поехали. И тоже поедем. Еще один. Все решили сразу. Давайте, давайте, паровозик. Так, мне крутнуться придется. Ладно, отключаюсь. Все, выезжаем с Малогвардейки. Вот еду и думаю, ехать на мойку, не ехать. Думаю, не ехать. Почему не ехать? Потому что снаружи-то она, ладно, помоется. А вот внутри, когда она помоется, тут срач весь. Ковер застелить на место. Я думаю, сейчас я приеду на базу и все-таки помою салон, кабину, все сам сейчас. Просто когда мы на мойку ездим, нам салон не моют, нам только снаружи моют. Вот такие дела. А тут уже пробочка. Ну все, погнали до базы. И займемся уборкой салона. Все, вычистил с той стороны сначала, теперь с этой. Вымыл все. Все чистенько. Обшивочки натер. Заодно и кабину сполоснул немного. Хоть какой-то вид. Коврики сохнут. Тапочки сохнут. С этой стороны у нас тут все высыхает чистенько. Все скоро будет чистенько. Сейчас досохнет. Потом возьму полироль. Сейчас так на скорую руку помыл. Чтобы более-менее чисто было хотя бы. С этой стороны даже наклейка с порога не, заводская не содрана. Полироль потом принесу и хорошо помою. Все начистим, блестеть будет. На мойку на нормальную заедем, сверху ополоснут и вперед. Ну все, машину я домыл, поставил в стойло. До завтра. Всем спасибо за просмотр, всем пока-пока. Не забудьте подписаться, ссылки в описании.